Приветствуем наших подписчиков и гостей канала Эзотерика для тебя, друзья. Мы вас всех приветствуем в изобилии и достатке. Сегодня, друзья, у нас с вами 13 декабря. Обращаем ваше внимание, что сегодня все-таки по энергетике достаточно тяжелый день, поэтому будьте осторожны, не наделайте ошибок сегодня, не спешите. Также обязательно нарисуйте сегодня этот знак на своей руке для того, чтобы защититься от негатива, защититься от завистливых людей, а также чтобы не потерять ту нить с Богом и со Вселенной. Поэтому обязательно сегодня обратите внимание на те советы и рекомендации, которые мы вам дали, а также обязательно проведите практику. Давайте далее, друзья, все более подробно. Итак, что же сегодня у нас за такой день 13 декабря? Обращаем ваше внимание, что сегодня у нас два очень важных события. Первое событие у нас с вами сегодня новолуние. Новолуние сегодня у нас с вами в знаке зодиака Стрелец, но обращаем ваше внимание, именно по лунному календарю энергетика этого дня будет достаточно тяжелая. Многие люди будут чувствовать себя по-разному, поэтому мы сейчас с вами это проговорим. Ну и второй момент – это 13 число. Да, это не пятница, но обращаем ваше внимание, если вы знаете, что для вас 13 число вообще любого месяца – это тяжелый день, у вас в этот момент ничего не получается, а если вы заставляете сами себя то или иное делать, то потом это все равно вам возвращается или несет вам убытки, то сегодня постарайтесь в этот день провести спокойно, провести умиротворенно, старайтесь уделять внимание себе. Давайте далее мы все это обсудим, чтобы вы понимали, как правильно этот день провести, потому что многие люди игнорируют простые подсказки, а потом задаются вопросом, а почему я это сделала, а у меня все равно в жизни это не получилось. Давайте вместе с вами будем разбираться. Итак, сегодня, друзья, у нас с вами новолуние, и сегодня лучше всего никуда не спешить, потому что еще энергетики мало идет, и, соответственно, людям еще многим сложно что-либо добиваться, что-либо делать, говорить. Да и люди сегодня не сговорчивые. То есть, если даже вы сегодня что-то обсуждаете, то знаете, что не значит, что завтра у вас это так вот легко пройдет и получится. Вообще старайтесь сегодня в этот день не обращать внимания на негатив, который может идти внешне. При этом, что самое интересное, этот негатив, он будет пытаться сбить вас с толку. Например, люди будут какие-то давать советы, рекомендации, которые вы прямо на интуитивном уровне можете чувствовать, что это не ваши советы, это не та стезя, по которой вам нужно идти. И знаете, это неспроста. Также, если вы чувствуете, что вы хотите сегодня побыть одни, вы не хотите сегодня в вечернее время никуда идти, наслаждаться пребыванием в своем любимом доме, с чашкой чая, с пледом, то так и сделайте. Не заставляйте себя что-либо делать. Также обращаем ваше внимание, что сегодня хорошо планировать, но желательно это уже делать после 15 часов по московскому времени. Что значит планирование? Обращаем ваше внимание, что это новолуние закладывает нам фундамент на ближайшие 2 недели, то есть мы с вами встретимся уже, буквально подойдем к новому 2024 году, поэтому сегодня нужно все-таки планировать. Подумайте о том, как вы проведете Новый год, с кем вы его проведете, что бы вы хотели получить в подарок, кому вы планируете какие подарки, как вы хотите поздравлять и так далее, и так далее. Вот самые простые обыденные вещи. Возможно, подумать о том, как вы можете еще привлечь больше клиентов на свою работу, на свою фирму, в свой магазин. Это будет сегодня более важнее, чем что-либо другое. Продумайте, обдумайте. Это очень важно. Кроме того, сегодня мы не рекомендуем начинать что-то глобальное. Даже если вы прописали, составили бизнес-план, прямо все четко-четко. Почему? Потому что энергетика этого дня нестабильная, еще мало энергии, да, новолуние, но это еще не начало растущей даже Луны, и, соответственно, сегодня могут искажаться какие-то моменты, цифры, даже вы можете читать одно, а в реальности
в реальности вы поймете, что все-таки надо было делать по-другому. Также, если у вас сегодня не получается вот работать на полную мощь, не рвите сердце, потому что если энергетики вам не хватает, вы только будете себя, вы быстрее будете сегодня уставать, это ничего не приведет. Также сегодня хорошо заниматься осваиванием новых каких-то знаний. Возможно, вам не хватает каких-то навыков, которые вам нужно вот в данный момент сейчас узнать, возможно, развить. Благо у нас с вами есть интернет, благодаря которому вы можете много чего узнать и, соответственно, набить себе руку. Также сегодня, к сожалению, у некоторых людей и эмоции обостряются, поэтому если в вашем окружении проявляется кто-то агрессивность, проявляет злость, жадность, то, знаете, старайтесь быть как мудрец, просто принимать таких людей с их негативными моментами в жизни. Но вот они и есть, зато вы знаете, что они себя представляют. Также сегодня нельзя злиться. Не стоит кого-то ненавидеть, посылать какие-то негативные посылы, потому что сегодня все, что вы отправляете во Вселенную к людям, это все вам вернется. Надо ли вам такое счастье? Скорее всего, нет. Также сегодня, пожалуйста, в этот день избегайте конфликтов и ссор. Даже если вас пытаются втянуть в какой-то конфликт, ссору, прямо себе говорите, это не моя дорога, я не принимаю это. И таким образом вы уже на энергетическом плане закрываете, ставите перед собой стенку, и уже вот этот негатив, который будет как бы пытаться подойти к вам, у него ничего не получится. Также обращаем ваше внимание, если мы говорим о бизнесе, говорим о деньгах, то сегодня нужно быть очень осторожными. Сегодня не тот день, чтобы вкладывать деньги, проводить какие-то большие финансовые, деловые операции. Не спешите сегодня заключать контракты и с партнерами. Да, иногда мы спешим, кто-то не доверяет лунному календарю или считает это все, знаете, непонятно что, но это каждого права, знаете, думать, видеть и мыслить. Также обращаем ваше внимание, сегодня нужно быть и осторожными с какими-то крупными покупками. Все-таки день не располагает правильного понимания той или иной ситуации. Также обращаем ваше внимание, что сегодня не тот день, чтобы общаться с людьми, поэтому постарайтесь ограничить внешние контакты. Даже если сегодня с вами хотят общаться, обсуждать какие-то рабочие моменты, не спешите, потому что придет момент, и вы поймете сами для себя, как вам нужно сделать, что вам нужно сделать или к чему вам нужно прийти. Знаете, если возможно проигнорировать какие-то моменты в жизни, то лучше всего это сделать. Что же касательно здоровья, то, знаете, сегодня очень хороший день, чтобы заботиться о своем здоровье и, как вариант, начинать чистку своего организма. Также вы сегодня можете понять, что полезно и что вредно для вас, и, как вариант, можете подобрать диету на весь лунный месяц. Также сегодня энергия этого дня, она будет стимулировать аппетит, но не нужно, пожалуйста, есть все подряд. Постарайтесь быть избирательными в еде и внимательно относиться к своему организму. Также сегодня хороши физические нагрузки, но опять же, друзья, все только в меру. А вот болезни, которые, возможно, начинаются сегодня, они легкие и быстро проходят. Но, конечно же, это не относится к зубной боли. Также сегодня уязвимой частью нашего организма будет являться челюстно-лицевой отдел. Будьте внимательны и осторожны. Что же касательно стрижки волос, то мы не рекомендуем в этот день уделять внимание стрижке волос, потому что это может привлечь к вам всевозможные ссоры, тяжбы и непонимание. На что еще стоит обратить внимание, это на то, что сегодня хорошо все-таки строить во второй половине дня планы, а в первой половине стараться завершать те проекты, те моменты, которые вы начали ранее. Также сегодня хороша будет ваша щедрость, доброта, благотворительность. Говорите людям побольше добрых слов, даже если ваши это недоброжелатели. Да, им, знаете, неприятно, что вы улыбаетесь, что вы несете любовь, гармонию, мир в этот мир, но вы должны понимать и то, что многие вещи зависят от каждого из нас. Также обращаем ваше внимание, сегодня противопоказаны, вот прямо противопоказаны, запишите себя, запомните, что злость, агрессивность и раздражительность это очень сильно будет влиять на вас, на ваш организм, и на эти вибрации, они достаточно
достаточно тяжелый для нашего тела. Поэтому 10 раз подумайте о том, стоит ли вам в этот день вот нести вот этот негатив в этот мир. На что еще стоит обратить внимание, так это на общение с начальством, ввиду того, что энергетики еще мало, ее не хватает, соответственно, не стоит сегодня общаться со своим руководством, потому что те проекты, те слова, которые вы будете пытаться донести, они не принесут ничего хорошего. Также сегодня можно заниматься и сменой места работы. Сегодня для этого достаточно удачный день. Также сегодня хорошо заниматься и недвижимостью, это покупка, продажа, обмен, все здесь уже на ваше усмотрение. Также обращаем ваше внимание, что сегодня прекрасный день для зачатия детей. И физические нагрузки, как мы уже сказали ранее, сегодня достаточно хороши. Также сегодня старайтесь уделять внимание своему дому, своим домашним делам, а также членам семьи. Приготовьте на ужин что-то очень вкусненькое, порадуйте всех. Что же касательно снов, то сны часто бывают страшными или пугающими, но, как правило, они не сбываются, поэтому не принимайте их близко к сердцу. Теперь, друзья, давайте посмотрим, что же нам Архангел говорит. Архангел Михаил говорит на этот день, 13 декабря. Итак, друзья, выпала карта, которая звучит следующим образом. Вы на правильном пути. То есть эта карта говорит нам о том, она даже подтверждает нам то, что ваши мысли и ваши действия направлены в нужное русло. И вы имеете цель в жизни, и ваша задача иметь покой, умиротворенность и двигаться постепенно, шаг за шагом к своим целям и задачам. Кроме того, сегодня очень здорово, если вы своему ангелу-хранителю проговорите то, что бы вы хотели, например, иметь в течение месяца или в течение следующего года. Почему? Потому что когда вы проговариваете, особенно вот такие дни, когда идут такие вот хорошие, знаете, подсказки, вы должны понимать и то, что ангелы-хранители, они хотят от вас услышать, правильно ли они вас понимают, и потому что они вас оберегают, они вас защищают при этом на каждом вашем шагу. Поэтому ваша задача принимать все с легкостью и не расстраиваться, особенно если у вас что-то не получается. Знаете, иногда, когда что-то у людей не получается, иногда это даже лучше. Почему? Потому что в таком случае высшие силы просят подождать, или не время, или не проигрались те или иные ситуации. Кроме того, если вы переживаете за деньги и не знаете как, что вам дальше, то также эта карта говорит про то, что если как только вы начнете внедрять свои планы, как только вы начнете реализовывать те или иные моменты в жизни, то и в вашей жизни появятся деньги. Поэтому не бойтесь начинать двигаться к своим целям, к своим задачам. Возможно, у вас есть какие-то желания, которые вы также хотели бы реализовать. Не бойтесь этого. Ангелы-хранители вместе с вами. И молитва, которую мы рекомендуем, друзья, прочитать в этот день, 13 декабря, звучит следующим образом. Архангел Михаил, я взываю к тебе. Спасибо, что дал мне четкую и ясную установку, чтобы я смогла ее понять. Спасибо, что наполняешь и мотивируешь меня мужеством и уверенностью для здоровых жизненных перемен. Девочки и мальчики, эти слова молитвы будут в описании к этому видео. Большая просьба хотя бы один раз прочитать эти слова молитвы. Прямо сейчас, девочки и мальчики, в комментарии напишите слово «защита». И таким образом Вселенная вас сегодня на протяжении дня, видя вас приказ, будет защищать и помогать вам. Также не забудьте, друзья, и поставить лайк этому видео. Ну и ввиду того, что сегодня, друзья, у нас с вами очень сложный день по своей энергетике, и немногие люди будут понимать, знать, ощущать, что им делать дальше, поэтому мы рекомендуем в этот день провести одну уникальную практику. Вам только нужно взять ручку и на запястье своей левой руки, если вы правша, нарисовать следующий знак. Вот только нарисуйте этот знак, и этого будет достаточно. И этот знак, друзья, рисуем плюсик и далее обводим его в кружочке. И уже таким образом вы поставили себе дополнительную защиту, которая поможет вам на протяжении всего дня. Вот такой, друзья, у нас с вами день 13 декабря. Мы надеемся, что те советы, те рекомендации, которых мы вам даем, они обязательно вам помогут в жизни.
С вами, как всегда, был канал Эзотерика для тебя. Обязательно, друзья, подписывайтесь на наш канал, обязательно ставьте лайк этому видео, обязательно поделитесь этим видео с теми, кого вы любите, кого вы цените, кому вы желаете мира, любви и гармонии. Ну а прямо сейчас на экране, друзья, вы видите два всплывающих окна. Это следующие рекомендованные видео для вас. Нажимайте на то видео, которое вам на интуитивном уровне понравилось больше, и смотрите. Всех вам мыслимых, друзья, и немыслимых благ. Услышимся с вами уже буквально в следующем видео.